Всем привет, дорогие друзья! С вами вновь развлекательный канал S&G, меня зовут Слуцкий Александр. Мы продолжаем проходить дополнение к игре GTA 4. На этот раз мы начинаем новую историю о телохранителе, насколько я помню, Гея Тони. Баллада о Гее Тони, название этой истории. Ну что ж, начинаем. Сразу признаюсь, я в эту историю не играл. I'm a gun club member. I'm gonna take these rookies downtown. Are you with me? Hey, what's your name, son? It's Luis, man. I don't think that's such a good idea. Yeah? They said catching that pass in my high school championship football game was a bad idea, because I broke my leg in 13 places. But I scored a touchdown and won the game. The world was built out of bad ideas, my friend. Помните, да, эту миссию? В основном сюжете. The PE4 has been molded and is set to explode in 60 seconds. Now listen, people, we're your friends. Me and me brother here. Why are you telling them we're brothers, you idiot? That's gonna make it hard for them to find us, isn't it? I'm trying to be honest with these people. We put them through a lot today. Fuck these people, fuck your cause. That shit's over. Island's not the only thing that's green. Dollars are too. Now you said bloody island. That's gonna narrow the search, ain't it? Fuck you! Take the needle out your arm, then tell me what to do. I'll let you tell me what to do when you stop shoving half of Bolivia up your nose every Saturday night. Motherfucker! Fuck! We told you not to fuck with us! Shit! Michael! Save fucking Michael! Shit! Get the money! Me and my brother will watch the kids! Diablo, qué mierda! Прошу прощения, ребят. За звук посторонний, это геймпад завибрировал. Я сам тут чуть не... Да речи не потерял. Ну вот, наш главный герой. Луис. Yo, what's up, Bobby? Chris? Блин, умеют же делать атмосферу жизни города, а? Hey, Tony. It's me. Ну а вот и Тони. Точнее, разговор с ним. Some Irish guys. Anyway, listen, I'm coming over, okay? So wake up. You hear me? Wake up. Знакомые все лица. Алло. Hey, mami, ¿cómo está? Yeah, I'm sorry. No, I was working late at the club. Yeah, mommy, don't be like that, okay? I'll be home soon. Look, I gotta go. Okay. Who the fuck is it? It's me, Tom. Oh, whatever. Come up. How are you? I'm good, boss. How are you? Oh, you look terrible. That's good, because I am terrible. Fucking wretched. What's wrong? Oh, the usual. Boyfriend thinks I'm a cash machine. One nightclub catering to the rich, mindless crowd. In the city with a rich, mindless crowd is suddenly poor and mindless. Another club catering to the gay and decadent crowd, with the gay and decadent crowd suddenly think
decadence means buying outrageous new throw cushions instead of getting loaded in a bar. And every half-wit, part-time hood in this city thinking, I know, let's put the squeeze on the club owners. They must really, really want to substitute my inadequacies with their money because, after all, they want to stay up all night talking bullshit to morons because they enjoy it. It sounds pretty usual. Oh, thanks for the support. Hey, that's what I'm here for, boss. Yes, you know, if the bodyguard business partner thing doesn't work out, you should consider a career as a fucking life coach. A what? Never mind. Did you speak to Troy? Yeah, he said he loves you, but he can't handle working the door at a gay club anymore. He says people are laughing at him. Who's laughing at him? I don't know. I think the little people who live in his head. The ones stuck in 1955. Oh, I love those people. And what's up with Desi? Yeah, he says he saw you last night. Yeah, and you was holding court with that Chloe Parker until 4 a.m.? I was? Apparently so. Oh, my God. 45 years old, and I get my kicks doing blow with 17-year-old kids whose only claim to fame is that people know better what their vagina looks like than their face. I should be sent to prison, shouldn't I? Yeah, most definitely. What's this money? Did you rob your own club? Tony, I just went to the bank for you, man. I don't want it in the bank. Hey, Tony, the door was open. Man, it's easier to get into your apartment than into your nightclub. Yeah, we have an Oguido policy at the club. Here I ain't so sure. Oh. I love getting racially abused by a spick. Yeah, who's a fucking taco, Tony? My business partner, Luis. Gentlemen, watch your language. We're in the great melting pot. We're not spicks or guidos or fags. We're proud Americans. Luis, this is Vince and Rocco, relatives of Gracie. And credit is to you. And guess what? We ain't here about Gracie. Oh. Beautiful. That's a start. I guess we don't have to beat you two lovers up. Yeah, good luck. See you later. Oh, nice to meet you, Muscles. Fuck, there goes payroll. Who the fuck were those two assholes, T? Fine men of the cloth. Who the fuck do you think they are? Ancelotti goons I borrowed money from way back. Never mind. Amateurs. Come on, let's get out of here. Let's go. Да. А вот и начало истории. Да куда ты, друг? Что с тобой происходит? Вообще, почему геймпад? Настройки мыши. Что с геймпадом-то, ребята? Во-первых, так, во-вторых, все, пошли. Играю я на клавиатуре, но геймпад просто подключен. И там стик левый немного барахлит уже от времени использования, так скажем. Поэтому сейчас наш Луис вертелся вокруг собственной оси. Нам нужно сесть в машину, как я понял, да? Залетаем. Тони владелец двух ночных клубов. Одного для нетрадиционалов, так назовем их. А, вот. Для обычной молодежи. I was investing in your industry and acumen. Don't look for anything sinister here. That's what you say, T. But I'm kind of suspicious. Maybe witnessing that robbery made me paranoid. And maybe it's just hanging out with you. Засчитался сейчас, если честно. Из-за этого дерибанился в машину впереди стоящую. Да, ну и когда вдерибанился, начал об этом думать и за разговором не уследил. Так что я не совсем понял, о чем они сейчас лясы точили. Ну и едем куда-то. Розовая отметка. Ох ты ж, ё-моё. Все нормально, мужик. Все круто у него. Претензий не имеет. Да, вижу. Troy, get over here. А, это клуб. Геркулес. A very important client is coming tonight. We need complete discretion. Hey, you know me, Tone. Don't ask, don't tell. Military grade. Hey, this is serious. He's paranoid no one will buy his next CD if they know he'd rather be singing cabaret than rapping. As if people buy CDs anymore. Sure. Look, I really need to talk blah, to you, Tony. Blah, blah, blah. Another time, Troy. We'll be at Masonette.
Мезонет 9. Это второй клуб. Погнали туда. Машину раздолбали. We should all be getting anxious. The nightclub business is going to shit. Forget the banks, we're the ones who needed a bailout. No more of that shit left, D. Там, по-моему, был как раз клуб для геев, а это обычный. Hi, Tom. Hey, Al. Мазонет 9. I gotta make some calls. You work the floor. Работать в зале? О, ребята, будем работать вышибалой? Или кем? Добро пожаловать в Мезонет 9. Привет, привет. Народу тут немало. Много красивых девушек. Попробуйте произвести впечатление на девушек своим танцем. Если вы успешно потанцуете с девушкой, то не успел дочитать. В баре можно заказать выпивку. Ладно, понятно. Вы также можете подняться наверх в VIP-зону и принять участие в алкогольной игре? Что? Оторвитесь в клубе по полной. Мне уже нравится это. Так, дополнение. Как танцевать-то? Хоть бы помогли. Так, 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 так. Ловим ритм. Так. Для получения подсказки нажмите F. Запомните индикатор танца, нажимая в сад, в такт музыки. Для получения подробных подсказок нажмите F. Немного не понял. Давайте нажмем F. Когда появится специальный индикатор, выполните. Удерживайте, пока движение закончится. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Еще удерживаем. Я так понимаю. 7, 6, 5, 4. Я правильно делаю или нет? Я не знаю, правда. Блин, на клавиатуре это, по-моему, нереально. Вам не кажется? Я удерживаю, но... По-моему, наш парень не очень умеет танцевать. Хотя вот-вот-вот, что-то расходится. Я удерживаю, что... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я немного не понимаю. Оп, оп. Двигай телом, двигай телом. Смотрите, я ничего не нажимаю, происходит ровно то же самое. Давайте я на геймпаде попробую. Наклоните и удерживайте L или R в одном направлении, пока движение закончится. Давай. Удерживаю. Может, правый стик? Слушайте. А, я не начал танец, я идиот. Все, погнали, ребятки. Та-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Удерживаю. Левая кнопка мыши, правая кнопка мыши. А, обе. Танцуй. Ну, парень, ты немного деревянный, тебе не кажется? Удерживай. Левая, правая. Что? Что? Как? О, что-то начинает получаться. Так, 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 так. Сейчас главное не опозорься, Луис. Опозорился, да? А, ребятки, вот это первая серия, я понимаю, да? Серьезными вещами занимаемся. Дубль 2. Я не особо понимаю, что нужно делать. Опять не то.
попробую на геймпаде сейчас. Надо в ритм, я понял. Удерживаем. Сейчас в ритм. Ритм, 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 ритм. Удерживаем. Опять не то. Да что ж такое-то? Не, надо сделать. Что опять не так? Короче, я не умею танцевать. Ну давай, Луис, не позорь меня. На геймпаде сейчас прохожу, кстати говоря. О, стало что-то получаться. Так, удерживать не надо. Почти заполнено, ребят. А что будет-то? Удерживаем. На геймпаде легче, конечно. Намного легче. Да ладно. Ну, почти ведь получилось. Еще и вибрирует. В такт геймпад. Ну, что не так? Блин, мы так всю ночь можем танцевать, если честно. Давай, пошла музычка. Блин, надо, наверное, потише ее сделать, это видео забанят еще. Давай. Ну. Когда мы уже это движение выполним до конца-то? Да, получилось, ребят. И тут мы наблюдаем стандартное знакомство в клубе, да? А, все, убираем геймпад. Так, или еще что-то нужно будет делать? Нет? Нет, нам ничего делать не нужно будет. В туалете, как всегда, в клубе, нормально, по традиции. Все в порядке у Луиса сейчас будет. Таня какая-то добавилась нам, ну, понятно. Хотя бы узнали имя. Звонят Тони. Так, где тут вход у нас? Ты вообще бегать умеешь, нет? Прыгать умеет, а бегать нет. Пошли разберемся, что там не так. Так. Не понял. Что здесь? Что не так-то? Никого нету. Я не понимаю. Ой, я нубяра. Че ржем? Женский туалет? Отлично. Красавец, Луис. Плохо кому-то? Да где проблема-то, я не понимаю. Да, кому-то
явно нехорошо. Или наоборот, очень хорошо. Ну что ж такое-то? Понять не могу. Внизу, возможно. Ой, охрана идет. Но что за дела-то? Кто такие-то? Tell this clipboard and earpiece motherfucker to back up, pal. Back up? What's the problem, D? You asking me? Yo, relax. Go inside. I got it. Yeah, go relax. Go inside, man. No, mommy. You need to go relax. Later for you. Guys, shut up, okay? Jeez. Wow. Downtown's really changed you, man. You too good to take money from me and Enrique now? You know it ain't even like that. Okay, you don't pay for shit in here. Okay, you just can't be looking like you came from selling dope on the corner. You say that like it's a bad thing. Tony, what do you think? Desi wouldn't let me get dressed like that, huh? You see what I mean? Come to think of it, Lou, what the fuck are you wearing, huh? What? Go home and take a bath. Do nothing else. All right, so take some time off. The girl's neck could use a night off, too. Да, да, уже расслабились. Nice boss you got there. Stuck a fucking fag. Like, come on. Да, босс тот еще, я тоже согласен с этими ребятками. Значит, они в клуб так и не пошли, да? Ну, окей. Как всегда, мы за рулем. Не дают расслабиться. Ну что? Ну что, кого-то убили там, что ли? Блин. Я опять зачитался. Блин, ну а музыку в баре нужно сделать реально потише в клубе. А то могут быть проблемы с видео потом на ютубе. Prison was the best thing that happened to you, L. What the fuck are you talking? Here we be. Thanks, Luis. Подвез друзей, все отлично. Yeah, see you. On my huevos. Поезжайте к себе домой. Ну что? Оторвались в клубе, хотя не полностью. Я бы хотел еще попробовать в литербол, так называемый, поиграть. Почему нет? И проверить, как это вообще работает. Я слышал, что здесь много таких мини-игр, фишечек новых будет. Все попробуем, я думаю. Мне, по крайней мере, это интересно. Парковочка. На стоянке рядом с вашим домом. Да. Знаю. Опа. Хрена себе. Это диски? Хрена себе дисков. А это дом Луиса. Спасибо, Кэп. Да понятно, понятно все. Текстурки только как-то, блин, мне не нравятся, отображаются здесь.
Надо прикупить будет, в магазин съездить. Помните, да, Тони, что нам сказал про одежду? О! Тут даже так, аналогично GTA 5, после каждой миссии процент выполнения. Дополнительные задания. Ну, время слишком долго, да, и повреждение машин. Не идеально. Отлично. После выполнения всех заданий в игре вы сможете возвращаться к любым заданиям и устанавливать новые рекорды. Ну, я говорю, аналогично GTA 5. Чтобы посмотреть требуемый счет, нажмите Enter. Ага, вон оно что, 4.30, 10%. Ну, это все вполне выполнимо. Просто с этим я заморачиваться, конечно же, не буду. Тони звонит. А нет, мы Тони звоним. Yeah, it's me, Tom. Things go smooth at the clubs? Made me wonder why I need you around at all. Oh, great. I might just take a vacation then. Come on, I was kidding. The clubs fell apart without you. Saw that bank robbery on the news. Could have been an opportunity for some positive PR. Fuck that shit. I don't need any press like that. Not with the way police treat an ex-con in this town. Это я случайно. Прошу прощения, ребят. Так. Оп. Давайте переоденемся. Есть что-нибудь вообще в гардеробе у него? Оп. О, ух ты ж. Неплохо. Нет. Нет. Тоже неплохо. Ну, это так себе. Слушайте, давайте вот в курточке в этой походим. С джинсами. Не знаю, мне почему-то она приглянулась. Ну, белые кроссовки, нормально. Подходит. Ну что ж, ребят, начало удалось, мне кажется. По крайней мере, меня эта история уже заинтриговала, и атмосфера тут тоже своя сохранена, как и в случае с байкерами в первом дополнении. И это радует. Обязательно продолжим, но в следующей серии. Всем спасибо за просмотр, не забывайте ставить лайки, а также оставлять комментарии. Всем пока!